такой адаптер Wi-Fi для компьютера или ноутбука. Коробочка, от него всякие инструкции. Самое главное, диск. В 2021 году какие могут быть диски с драйверами. Ну и тут еще инструкция. Сейчас поставим и посмотрим, как работает. Ну что, сразу соединение обнаружилось. Ethernet я отключил, беспроводная сеть, никакие драйвера не ставил. Нашел свой Samsung. Подключиться, нажимаю. Ну, просит пароль ввести. Сейчас введу пароль. Так, ввел пароль. Нажимаю далее. Да, поехали подключение. Все, подключено к мобильному устройству. У меня до моего, так сказать, столика, ну, 2 метра. Не проверял на большое расстояние, но мне вполне хватает. Сейчас проверим, как работает интернет. Мне кажется, с антенной посильнее, подальше бьет. Но мне, в принципе, антенна сломалась, когда я доставал компьютер, поэтому предпочитаю теперь такие без антенны. Все нормально работает, никаких проблем. Качество связи меня вполне устраивает. Собственно, вот этот хлам можно весь просто выкинуть, потому что он не нужен.